Знаете, у каждого наступает момент, когда хочется просто нажать кнопку «Удалить» и исчезнуть. Когда ты вкладываешь все свое время, а в ответ получаешь только тишину или ядовитый хейт от тех, кто сам в этой жизни ничего не создал. В такие минуты кажется, что ты один против целого мира. Я тоже был на этой грани. Руки опускались, и я всерьез думал, что это мой последний ролик. Но все изменил один короткий комментарий под старым видео. Там было написано «Не вздумай сворачивать». Ты даже не представляешь, скольких людей ты мотивируешь просто тем, что не сдаешься. Эти слова пробили меня сильнее любого хейта. Я понял одну вещь.